Решил сделать тележки такелажные для перевозки станков. Вот купил от Роклы ролики новые, 4 штуки. Есть у меня вот пруток старый, там железки, обрезки. Вот сейчас разрезаю швеллер 120 напополам. И будем сейчас ваять. Режем заготовочки вот такие из шестерки металла. Выставил в размер 4 штуки. У нас будет идти на каждую каретку. То есть вот так будем ставить, а вторую вот так. То есть между ними будет уже ходить ролик. Сейчас нарежем, потом просверлим, все покажу. Срезаем уголки для того, чтобы вот это наплывчину компенсировать с двух сторон. Так, вот теперь с противоположной стороны режем осины, которые не будут мешать колесу крутиться, если где-то будет под углом, в землю не упираться. Ну, видите, конечно, как это будет выглядеть. С двух сторон сейчас срезаем. Так, сверлим сверлом 20, предварительно восьмерочкой засверлили. То есть отверстие сразу в 4. Собрал с насечками. Вот так. Сейчас будем пробовать.
Ну вот, сварил ручку такую, приварил 2 куска трубы, выточил такую шпилечку, и вот так вот это дело собирается.